посмотрите, какое чудо чудное. Маленький малышок. Месяц всего лишь. Вот куда ни пойду, вечно встречу кого-нибудь несчастного. Вот он тут с мамой. Мама. Ой, красавица, какие золотые глаза. Маленький, ты боишься? Вот тут усыновите, удочерите кто-нибудь. Ну, хороший котеночек. Ну, смотрите, ну пропадет. Ой, люди, центр Петербурга, до сих пор котята рожаются. Ну, убежал маленький. Стерилизация. Стерилизация. Вот еще идет подросточек неизвестного пола. Ну, дай бог, девочка, будут опять котята. Как можно в 21 веке не знать, что надо стерилизовать уличных кошек? И не будет несчастных котят. Потому что это сейчас котеночек красивенький, они заберет, ну, сиганет под машину, будет лепешка. А потом будет охоть-ахоть. Отлов приезжает бесплатно. Центр по благоустройству Петербурга. Комитет по благоустройству Петербурга. Номер укажу в описании. Вызываете, они приезжают, показываете, какую кошку надо отловить. Отлавливают, стерилизуют, вакцинируют, через 2 недели возвращают обратно. Хотя это ухо подрезано. Интересно. У тебя подрезано или... А ты кто, ты мне скажешь? Так, подожди, я не увидела. Ты кто? Ты кто? Ты очень красивый, мраморный. Господи, это чудо чудное. Ну, котеночек сидел с черной кошкой. Я думаю, это его мама. А у нее ушко то ли обморожено, то ли подрезано.